Там да. по-моему. Нездороваться почему? Здравствуйте, друзья. Здравствуйте. Итак, мы перед ходом в более польскую центральную районную больницу. Здесь работают. Много потрясающих врачей, санитаров, медсестер, водителей. В общем, очень много людей, которые работают в медицине. И мы сегодня немного нарушим их привычный график, чтобы задать несколько вопросов в кануне дня медицинского работника. 아맙습 <목소리로> Я человек-хирург. Ну, а, можно? Заходите. Да. Давай, заходим, да. заходим. Здравствуйте. Здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста. Каптур Константин Владимирович. Врач детский хирург. Константин Владимирович, можно задать несколько вопросов, ну, посвященных будет непосредственно вашему профессиональному празднику и Скажите, пожалуйста. Да, пожалуйста, если можно. Скажите, пожалуйста, каким вы видите э, будущее современной хирургии? Будущее современной хирургии очень перспективно. Потому что наука не есть? Даже не знаю, что вам еще сказать. А вот скажите, вот есть ли у хирургов какие-то приметы? Хорошие, плохие? Конечно, есть. Если можно, расскажите какие-нибудь. Не... Можно я промолчу. Пожалуйста. Это тоже примета. -то. Следующий Ну, я вас еще раз поздравляю с таким замечательным праздником. Скажите, вы сами захотели стать врачом или что-то или... подтолкнуло? Ну, скажем так, Ничего другого не слышал в своей жизни. То есть Поэтому, вы уже фактически с самого рождения уже хотели стать врачом? Можно так сказать. Ну что ж. А ЖМ это, это кто? Это жизнь медиков. Это киножурнал «Жизнь медиков». Все. Большое вам огромное спасибо. Еще раз поздравляю вас с профессиональным праздником. И, И вас надеемся что это наша не последняя встреча. Спасибо большое. А вот теперь мы возле входа в инфекционное отделение. Зайдем и поспрашиваем людей.

можно в преддверии дня медицинского работника я хотел бы задать вам несколько вопросов для журнала ЖМ «Жизнь медиков». Представьтесь, пожалуйста. Мир города Светлана Геннадьевна, заведующая инфекционным отделением. Очень приятно. Светлана Геннадьевна, а вот расскажите о каких-нибудь курьезных случаях из вашей медицинской практики. Ну, вообще-то, честно говоря, наша работа, она не представляет каких-то курьезные случаи. Но, ну, безусловно, были. в основном это случилось, скажем, на заре моей юности, когда я только начала работать. И случай это был связанный с утопленником. Когда привезли на скорую помощь утопленника, его собутыльники, и когда я наклонилась его осматривать, я услышала запах алкоголя. Спросив, пил ли больной, я вызвала агрессию его сопровождающих. Они меня ударили со всей силой. пока, пока я очнулась, они ушли. И этот больной с фамилией неизвестной поступил в реанимационное отделение. Безусловно, мы ему оказывали помощь. Больной пришел к себе, и в конце моей смены позвонила его жена, спросила, а мой муж у вас? Я говорю, да. А трусы у него есть? Я говорю, а разве об этом спрашивает? Нужно, наверное, спросить, есть ли все у него для выздоравливания. На это она мне ответила, ну как же, ведь его же четыре дня не было дома, а трусов-то нет. И так он, мы фамилию не узнали, и он остался у нас под фамилией неизвестной. И безусловно выжил. Ой, да, такие случаи, <свистит> такие <ой>, душещипательные. <свистит> а вот никому не из... всем известно, всем известно, что вы очень творческая натура. Вот скажите, у вас <свистит> есть какая-нибудь любимая песня, стих? Ну, если можно, на поте. <свистит> скажем, любимая песня у меня все-таки с классики, вот у меня разошла была муравичная любовь, я думаю, Олег Ростиславович это воплотит на сцене. Вот. Ну, в основном, конечно, я люблю поп-музыку, вот. ну, не в основном, а в том числе. Я. Ну, петь я все-таки не буду. Очень жалко. Ну что ж, мы вас поздравляем еще раз с этим замечательным праздником. Желаем Желаю вам всего самого лучшего, успехов и в работе, и в личной Спасибо. жизни. Спасибо большое. Зайкина. Что? Может? Там мы должны подавиться на свои физиономии, да, чтобы посмотреть. Что вы натур, э, натура творческая. Скажите, пожалуйста, у вас есть любимая песня или стих? Если можно, напойте, пожалуйста. Ну, вы знаете, наверное, в душе я еще остаюсь с ребенком. Или мне бы хотелось какого-то ребячества. И мне нравится песня из фильма «Долгая дорога в М -м, Поет ее за за героиню, за героиню, э, ну, можно я напою? Да, да. пожалуйста, клич. За Кличкою поет сверчок, О, с не плачь, сынок, Он на дворе морозная, Светлая ночка звездная, Светлая ночка звездная. Спасибо вам большое. Еще раз успехов в работе, в личной жизни. Спасибо вам большое. И еще раз праздник. Спасибо. За...